Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, on commence notre 10e leçon et on va parler de la règle qui s'appelle le passé composé. Всем привет, надеюсь, что у вас все хорошо. Сегодня у нас будет урок повторения. Мы повторим с вами passé composé. Я считаю, наверное, одной из самых... Passé composé является одним из самых сложных времен во французском языке, потому что очень много деталей, очень много тонкостей. Мы возьмем самые базовые вещи, самые базовые правила. И сначала давайте вспомним, что же такое passé composé. Это сложное время в образовании. Почему сложное? В его образовании участвуют два глагола. Вспомогательный глагол, который нам, собственно, помогает сделать это время. Это avoir или être. Их спряжение необходимо знать наизусть. И participe passé второго глагола, то есть основного глагола, который нам нужно поставить в passé composé. Что passé composé обозначает? Оно обозначает либо завершившийся отрезок времени, например, мы сможем в этом предложении использовать longtemps, toute la nuit, 3 heures, 3 jours и так далее. Это очень интересно, потому что часто вызывает, кто знает уже imparfait, часто вызывает вопросы. Следующие примеры. Nous avons discuté de cette nouvelle toute la soirée. Мы обсуждали эту проблему весь вечер, и часто кажется, вроде тут речь идет о продолжительности, но нам важно, что это было весь вечер, но уже закончилось. То есть вы понимаете, что сейчас уже утро, например, и это прошло. Или, например, часто, когда слово longtemps, да, как так, вроде долго, мы разговаривали долго на эту тему, вот, но разговаривали долго, уже больше не разговариваете, действие завершилось. Либо мы подчеркиваем результат действия, чаще всего в русском языке мы переводим совершенным видом глагола. Совершенным видом, да, глагола — это приставка «с», что сделал. Avez-vous lu ce livre? Вы прочитали эту книгу? Да, хотя вот тоже я говорю, что сделали, прочитали, странно звучит. Вы читали эту книгу, но имеется в виду, прочитали ли вы ее, знаете ли вы ее содержание и так далее. То есть два вот основных таких действия у passé composé значения. Идем дальше. Начнем с глагола avoir. Основной глагол вспомогательный — это avoir. Практически все глаголы спрягаются с ним в passé composé, за исключением 15 глаголов на движение или на изменение состояния, мы их называем. И все возвратные глаголы тоже с глаголом être. Начнем с повторений participe passé для каждой группы глаголов. Потом дальше у вас будет небольшая табличка со всеми основными глаголами. Как мы можем посмотреть, participe passé написать в интернете venir conjugaison, venir спряжение глагола, и посмотреть passé composé раздел, там будет participe passé и, в принципе, спряжение глаголов passé composé. Первая группа глаголов в passé composé, participe passé, основа неопределенной формы — это основа, да, то есть берем основу слова, например, regarder, основа regarde. И в конце accent aigu не согласуется пока у нас ничего с глаголом avoir, поэтому просто ставим глагол regarder, accent aigu в конце, и на этом все. Дальше вторая группа. Мы помним, что это глаголы, которые заканчиваются на «ir», но не все, да, то есть тоже здесь аккуратно. Там у нас самое важное — это суффикс «и», две «с», который появляется в середине слова в формах «мы», «вы» и «они». То есть, например, finir, nous choisissons, vous choisissez, ils choisissent, finir, да, и перевожу другой глагол. Finir, nous finissons, vous finissez, elles finissent. Choisir — выбирать, nous choisissons, vous choisissez, ils choisissent, и так далее. В passé composé, participe passé у нас fini, форма заканчивается на «и», то есть finir, fini. Дальше третья группа. Я думаю, что все уже поняли, что это особые у нас глаголы. Окончание может быть либо «es», как для глаголов prendre, mettre и похожих, то есть prendre, pris, comprendre, compris, и так далее. Mettre, mis, promettre, promis, и тому подобное. Окончание «t» для глаголов écrire, faire, dire, écrit, fait, dit. Окончание «rt» для глаголов, заканчивающихся на «frire», «offrir», «ouvrir», «offert», «offrir», «offert, ouvert, «offert»,
и так далее. И окончание «ю» самое частотное, это тоже, я думаю, может быть, вы замечали. Бю, вю, вулу, répondu, и так далее, да, то есть venu, очень-очень много глаголов, которые заканчиваются на «ю». Здесь я попыталась сделать небольшие группки, по которым вы можете разделить глаголы и облегчить себе запоминание participe passé. Но в домашней работе вы также увидите карточки. Я подготовила для вас с participe passé в Quizlet. Я думаю, что вы знаете тоже этот сайт. Там можно интересно и с ними поработать. Поэтому заходите, смотрите и, конечно, тоже их учим. Идем дальше. Примеры спряжения глаголов первой группы и третьей группы. Parler, j'ai parlé, tu as parlé, il, elle, on a parlé, nous avons parlé, vous avez parlé, ils ont parlé, elles ont parlé. Никаких сложностей. Глагол avoir плюс participe passé с окончанием «e» accent aigu. Dire, форма dit, participe passé, j'ai dit, tu as dit. Il, elle, on a dit, nous avons dit, vous avez dit, ils ont dit, elles ont dit. То же самое, глагол avoir плюс dire, плюс dire, плюс dire. Окей, on continue. Глагол être, что с ним? Вспомогательный глагол être, напоминаю, с ним у нас спрягаются глаголы 15 глаголов на движение, их нужно выучить. Не все глаголы на движение с être, поэтому их мы просто учим. И все возвратные глаголы мы тоже сейчас разберем. Давайте начнем. Примеры. Не примеры, а какие глаголы, да, список глаголов, которые спрягаются с être. Вы найдете ниже картинку интересную с этими глаголами. Там будет про человечка, который приехал откуда-то, входит, заходит, отдыхает, отдыхает, остается, отдыхает. Нет, это, кстати, английский. Сейчас у меня хэштег. Многие переводят как отдыхают, нет, остается да, дома. Ну и, наверное, он там отдыхает, выходит, падает и умирает в конце. Давайте посмотрим. Entrer, входить, sortir, выходить, aller, идти, venir, arriver, partir, rentrer, revenir. Я думаю, что все глаголы вам знакомы. Monter, descendre. Много здесь, кстати, антонимов, синонимов. Entrer, sortir, arriver, partir, monter, descendre, naître, mourir, tomber, rester et devenir. Не забывайте devenir, становиться. Почему я говорю, что их надо выучить? Потому что глагол marcher, вы скажете тоже на движение, идти, но он спрягается с глаголом avoir. Это очень важно. Потом глагол sauter, прыгать, да, скажете, почему нет на движение? Нет, он у нас за глаголом avoir. Примеры. Важно, в чем тут у нас особенность? Все глаголы, которые спрягаются с être, я говорю основное базовое правило, согласуются в роде и числе с местоимением либо с подлежащим существительным, да, которое стоит перед ним. То есть давайте начнем. Глагол venir, je suis venu. Если это женский род, то мы добавляем букву «э». Tu es venu, то же самое. Если это женский род, добавляем «э». Il est venu, «э» невозможно, потому что женский род не может быть с местоимением «il», там, Pierre, Поль, мои любимые имена. Дальше elle est venue, обязательно «ё», то есть тут видите без скобок, потому что 100% оно там будет. Nous sommes venus «s» 100%, потому что мы всегда множественное число, а дальше девочки это или мужчины, мы смотрим по контексту. Поэтому либо «es», либо просто «s». Vous êtes venu, тут сразу у нас «es» в скобочках. Почему? Потому что у вас может быть просто обращение на «вы». То есть vous êtes venu. Потом у вас может быть обращение на женский род. Vous êtes venu, женский род. Потом у нас может быть множественное число, мужской род. Vous êtes venu «s». И женский род, множественное число «es». Ils sont venus 100% будет «s». Elles sont venues 100% «es». Обязательно. Это учтите при выполнении первого упражнения в разделе «Грамматика». Иду дальше.
Возвратные глаголы, в принципе, такая же идея у нас, как и с обычным глаголом на движение. Se lever, окончание «ё», добавляем в женском роде, мужское «с», женский, мужской, женский род, множественное число «es», je me suis lavé, частица перед глаголом «être», обращаю ваше внимание. Тут, конечно, у нас не идет немножко такие пока, да, пазлы собираем, не забываем ничего, местоимение, частица, вспомогательный глагол, глагол, основной, окончание. Je me suis lavé, tu t'es lavé, il s'est lavé, elle s'est lavée, nous nous sommes lavés, vous vous êtes lavés, ils se sont lavés, elles se sont lavées. Что могу вам предложить? Попробуйте сделать так, взять несколько глаголов возвратных, попробовать проспрягать их по се, композе, должно быть на автомате, чтобы у вас была возможность их употреблять, иначе это будет очень сложно. Если они на автомате, у вас нет вот je me suis, tu t'es, il s'est, будет достаточно сложно. И то же самое в отрицании сразу. Je ne me suis pas lavé, tu ne t'es pas lavé, il ne s'est pas lavé, elle ne s'est pas lavé, nous ne nous sommes pas lavés, vous ne vous êtes pas lavés и так далее. Да? То есть потренируйтесь обязательно утвердительная форма и отрицательная. Окей, идем дальше. Затем вы увидите список participe passé. Тоже я думаю, что вы их знаете. Если нет, обязательно выписывайте, переводите. Глаголы нужные, важные я нашла, выбрала самые основные. И последняя особенность — это у нас наречия много, мало, хорошо, плохо, уже, еще, достаточно, слишком. Относятся к глаголу в сложных временах и ставятся между вспомогательным глаголом и причастием. Давайте посмотрим примеры. J'ai bien compris. Я хорошо понял, да, я все понял. Je n'ai pas encore lu ce journal. Я еще не читал этот журнал. Nous avons déjà entendu cette nouvelle. Мы уже слышали эту новость, и j'ai assez travaillé aujourd'hui. Я достаточно сегодня работал. Обратите внимание, еще раз мы ставим beaucoup, peu, bien, mal, déjà, encore, assez, trop между вспомогательным глаголом и основным, то есть посередине. Получается j'ai bien compris, je n'ai pas encore lu, nous avons déjà entendu, j'ai assez travaillé aujourd'hui. Итак, мы с вами сегодня взяли базовое правило по passé composé, глаголы, которые спрягаются с avoir, список глаголов, которые спрягаются с être, примеры. Поэтому я вам желаю удачи, bon courage, выполняйте упражнения. Если остались вопросы, пишите. Je vous souhaite une excellente journée. Merci, au revoir et à très bientôt.